больны. Я больны. Да? Ваш друг, у которого мы делаем ремонт, нам все рассказал. Чего? А, Сашка, гад, сволочь. Девочки, это он от зависти, дескать, пошутил. Вы же меня обещали красить научить, а? Ничего мне обещали. Нам Александр рассказал, что вы отпираться будете. А у вас такой букет болезней, что вас не то что красить, с вами дышать опасно рядом. Да и вообще, мы с такими пацанами познакомились, у каждого по хате. А вашу квартиру мы вообще не видели. До свидания. До свидания.